Нет слов. 19 апреля. Апреля. 19. 17-й год, Харьков. Оборвало провода. Ай-яй-яй-яй-яй. 12 апреля жарили шашлыки в футболочках. Это цветущие абрикосы. Цветов не видно. И, судя по всему, уже и не будет видно. Это какой-то апокалипсис сегодня. Телепающийся провод добавляет колорита. 5:20 утра по Киеву. Безумно красиво. Безумно красивым все выглядит и столь же нереальным. Такого не было 100%. То есть иногда за всю зиму не бывает такого снега в Харькове. Это 50-я параллель северной широты. Это не Заполярье. В общем, кот уже тропинку протоптал. Тоже в шоке, наверное. Ну да. Не Аляска, не Заполярье, а Харьков. Здравствуй, Дедушка Мороз. Глобальное потепление дает о себе знать.